Всем приветики, с вами Айм, и сегодня я снимаю видео Back to School. В этом видео я вам покажу, как сделать тетрадки к школе, как их оформить. 13 штук. Да, думаю, вам понравится. Если вы захотите еще, то пишите в комментариях, я сделаю продолжение, потому что идеи у меня уже есть. Так что давайте начнем. Приятного просмотра. Тетрадка выполнена очень просто. Ее надо обклеить вверх белой бумагой, только не обклеивая вверх. Обклеить вверху только вот эти два кончика. Потом вырезать ушки и вставить их сюда наверх. Потом заклеить, и полностью тетрадка будет белая. Потом нарисовать ушки, глазки, носик, ротик и написать текст. И будет готово. Кстати, текст по желанию. Тетрадки выполнены на одном и том же начале. Их надо только обклеить белым цветом, белой бумагой, а потом использовать свое вдохновение. Здесь я, например, нарисовала радугу и облачко, в котором написала I'm very sweet. Примерно очень красиво. Вот здесь тетрадка сделана тоже примерно так же. Наверху написана эта штучка, линейка. Потом нарисованы пончики. Я здесь написала This work like is a big donut. Да, почему-то мне так хотелось написать. И использована штриховка. Мне напоминает какую-то резиночку, но это, в принципе, тоже очень прикольно. Вот такая тетрадка. Я ее сделала второй, и это очень прикольная тетрадка. Мне она очень нравится. Вот линеечка, потом звездочки в уголку, цветочек и одна мотивирующая надпись Don't worry, be happy. И тоже звездочки. И последняя моя тетрадка это It is my life. Ну, короче, здесь опять такая же штриховочка. It is my life вверху написано. А здесь арбузик и она дальше. Картинки можно нарисовать полностью любые. Эту картинку я взяла из интернета, мне она очень понравилась. Так что они очень прикольные, мне очень нравится. Для этого надо на саму тетрадку наклеить синий листик. Потом с тетрадки синим листом вырезать вот облачко, например, или что вы там, можно звездочку, сердечко, неважно. Потом открываем, здесь должна быть дырка, и вклеиваем белую бумагу. Потом обрезаем, и получается вот так вот. Также я нарисовала здесь птичек, созвездия и рыбок. Типа разные части: птички неба, этот космос и рыбки море. На четвертую часть мне фантазии не хватило, ну думаю, так прикольно. И здесь опять штриховочка. Это самая геометрическая тетрадка, которую я сделала. Она очень легкая. Надо только нарисовать штриховочку, потом обвести ее в такой четырехугольник, да, и еще сверху один четырехугольник, и сделать вот такую линеечку, ну как вы видите, желтую. И осталось нарисовать кружки, и все, и получается тоже очень прикольная тетрадка. Тетрадка школа выполнена тоже очень прикольно и по школьной теме. Вверху мы пишем слово «школа». Вот это не обязательно делать. Это я там что-то пыталась нарисовать. Но в итоге не получилось, и мне пришлось замазать. Но не выбрасывать же тетрадку. Также здесь я пыталась нарисовать доску. Не хотела ее делать полностью, поэтому нарисовала здесь уголок. Еще продлила. Сверху еще полоску. И вот так вот. Мне так очень понравился стиль доски. И вам тоже берите такую вот заметку. Также рисуем раз штрих, два штрих и третий поменьше. Кажется, вот такой треугольник. Можно было что-то там дорисовать. Оп и оп. И
Также прочерчиваем и 5 с плюсом. Идея тоже прикольная. Ананасик. Тоже очень простая тетрадка. Для нее нам надо только тетрадку обклеить желтой цветной бумагой. После этого сделать полоску, вот оранжевую. Хотя я сделала ее в конце, и это не важно. Вот сделали полоску, потом разрисовали вот эту часть зеленым цветом, с салатовым. Потом здесь сделали... Ага. Здесь сделали темным зеленым, и вот эту боковинку тоже темным зеленым. Здесь сделали линейками квадратики вот так вот, и серединки сделали точками, и получилась очень прикольная тетрадка. Это тетрадка Космос, про которую все делают наши DIY-ки и так далее. Эти тетрадки сделать очень легко. Хоть у меня и была только маленькая кисточка, но она тоже получилась очень прикольно. Надо всю тетрадку развести водой, потом рисовать постепенно. Розовый, фиолетовый, где-то добавлять желтый. И все, больше ничего. Потом берешь мокрой кисточкой и все разводишь вот так вот. И получается очень прикольно. Кстати, в конце надо брать зубную щетку, чтобы получились звездочки, обмакивать в белую краску и делать типа звездочки. Поскольку у меня не получается вот так стряхивать как-то, я просто вот так тукала зубной щеткой, и получились вот такие звездочки. Тоже очень прикольная тетрадка. Эту тетрадку отнесла к этой теме, а не к той, которая была из белых, потому что на ней есть вот такие капельки. То есть сейчас объясняю, как делать эту тетрадку. Она тоже обклеивается белой, пишется мотивирующаяся фраза здесь вверху. Можно ее написать. Кстати, она может быть и лишняя, но это не точно. И аккуратно рисуешь здесь. Я все рисовала черной ручкой, вначале карандашом. Рисуем аккуратно это. Потом вот видите камушки здесь, крабик, пальмочки, вот так штриховками. И море. Море получилось очень красивое, потому что вот мы рисуем, и вот здесь вот все окончания. И если вы полностью обведете их, и будет очень красиво, вот примерно вот так вот. И да, это мне очень нравится. Она делается потруднее. Также здесь штриховочка. Дальше нам надо из тетрадки, также нам надо из цветной бумаги, но у меня такой не было, поэтому из какой-то такой тетрадки я вырезала из его вот этой верхней части листик. Тем более она... Вырезала листик, и получился такой прикольный цвет. Потом обвела все черной черной краской и нарисовала листики. Здесь же коричневым карандашом я вывела черный. Также сюда я добавила вот это, видите, зеленую штучку. Это у нас нитки, по-моему. Да, это нитки. Их суешь вот так вот и наклея, и они присыхают, и получается тоже очень прикольно. Также нарисовала цветочки, бабочки, цветочки и еще цветочки. Ну, вы поняли. Открывая секрет этих особенных тетрадочек, если вы приглядитесь, то вы увидите вот эти крапинки здесь. И эти крапинки сделаны с помощью клея. То есть надо взять обычный клей, капнуть на тетрадки, вот, просто вот так вот. И получится белая капля. Потом ставим в морозильник где-то на полчаса. Потом мы просто достаем. Ну, не на полчаса, может на час. Но главное, чтобы они стали как-то резиновые и не мягкие. Некоторые могут испариться, но все равно будет очень прикольно смотреться все равно. То есть они потом должны не ломаться. Мне очень понравилась идея. Здесь как бы как камушки, а здесь как бы как капельки. Ну вот, переходим к последней тетрадке. Вот
Последняя тетрадка, она как бы я ее сделала самой первой. И вот она, прикольная тетрадка. Я вообще задумала делать космос, но получилась в итоге вот эта штучка. Здесь ничего сложного нету, для этого нам понадобится всего 5 цветов акварели и в принципе ничего. Краски должны быть очень разбавлены водой. Вообще можно использовать разные цвета. Мне очень понравилось сочетание вот голубой, фиолетовый, вот как бы розовый, вот зеленый и белый. Если белого нет, то реально оставьте обычный белый цвет, не закрашивайте. Очень красиво тоже получается. Ну вот, прикольная тетрадка. Все говорят, что это самая лучшая тетрадка. Если вы хотите продолжение, то ставьте лайки и всем пока. Кстати, идеи есть, так что и очень крутые, так что давайте ставьте лайки, наберем, давайте 10 лайков, хотя лучше давайте 7 лайков, и будет продолжение. Всем пока.